стучат немножко гидрокомпенсаторы. Позаниматься бы ними вместе с клапанной крышкой. Это было бы идеально. Я бы тут вообще немножко перераспределил бюджет. Но пока все по плану. Клапанную крышку не трогаем. Работает, можно сказать, идеально. ГРМ пока тоже не трогали, но у нас в планах. Уже похоже на нормальную работу двигателя. У нас еще в чем здесь проблема? Это дроссельная заслонка, которая болтается, как не знаю что. Вот, вал. Соответственно, будет проблема с оборотами. Что скажут специалисты, что это за звук? Скрип я имею в виду. Сейчас многие скажут, это, наверное, ремешки. Нет, это не ремешки. Это интересно просто, кто знает, что это за звук. Знаком ли он вам?